наши защитники, наши сыны и дочери, от всего сердца желаю вам крепости духа и скорейшей победы. На юге России, в Ставропольском крае, есть небольшое село с названием Высоцкое. Это моя малая родина. Из моего родного села были призваны мальчишки на защиту своей родины. Они защищают сейчас свое село, своих родителей, так же, как и вы. Мое стихотворение называется «Высоцкая дорога». Как далеко сейчас родимый дом, и бесконечно на душе тревога. Я вспоминаю в городе пустом тебя, моя Высоцкая дорога. Ты пролегла в моей душе как бронь, как нить, связующая дом и память. И не задуть в душе живой огонь, и невозможно дум своих оставить. Но свежий лес при звуке ветерка напомнит мне, что ночь в пути прекрасна. И даже пыль дорожная сладка, и сердце стук в дороге слышен ясно. Родимые пшеничные поля, малиновые утренние зори и сказочное пенье соловья, созвучная тональности в миноре. Вся эта красота и благодать сопутствуют мне на пути к родному дому, где ждут меня отец и мать, и было так всегда, и быть не может по-иному. И пусть мой длинный путь, и чувствую в ногах своих усталость, не тороплюсь скорее отдохнуть, иду домой, ведь знаю, что уже чуть-чуть осталось. И в час ночной она, как путник, встанет у порога, ведь для меня на свете нет другой. Есть лишь одна, к родителям Высоцкая дорога. Спасибо вам огромное, низкий поклон за то, что вы защищаете нашу мирную жизнь, защищаете ценой своей жизни каждую маленькую деревушку.